Сползает с крыш простуженный февраль. Его мы не жалеем уж давно, а март повеса, знатный враль, нам счастье обещает, как в кино. И мы бежим, наивные, за ним. Прочь от стабильности зимы, а он меняет лица, словно мим, и вместе с ним меняем лица мы. Чтоб по ночам в подушку нам не плакать и благодарным быть за стужу февралю, нам нужен март и под ногами слякоть, хотя пустые обещания не люблю. Когда ж зима неугомонная потушит свечи, кончив бал, уложит спать ее придворные под сотни мягких одеял, когда кружить уже наскучит ей и каблучками бить об лед, и в платье белом, снежно скрученным, растает плачет и уйдет ночью. Поет, звеня кобелями, ей колыбельную для сна, и хлопья, подметая белые, идет красавица весна. А ведь все это кому-то пишется. Адресат запрокинет голову, увидит крыши, сад и подумает, померещилась, двинется дальше, гулять по узеньким улочкам какого-нибудь Санта-Диважа. И это, в общем-то, правильно и даже важно. Щелкнет затвором то здесь, то там, и вот картинка летит, я вижу храм, пальмы, панорамы Соренто, собираю в копилку закаты, приготовила для них алую ленту. Должно быть ровно 10 картинок. Такая игра. Я дышу адресатом, он дарит мне запах моря и звуки старых пластинок. Почти равноценный обмен, без проводов, телепатически, и даже без разницы, сыр или чиз. Чао или привет пока, коме ва, дела? Отлично, дела. Пишу далекому, в сетку всеобщего разума, чтоб прилетело разом, с размахом. Ну да, кому куда, нам по способностям. Брякнет оповещатель в телефоне, дань гаджетам. А может, просто условности? Кому-то ведь все это пишется. Простая девочка в простом пальто. Простые шапка, шарфик, крупные вязки. Она хотела бы носить манто и от Шанель накрасить глазки. Простые сапоги без каблука, из кожи хрякови, на ней питона. Ей радость доставляют облака и передачки колбасы из региона. Ресницы мокрые, на пальцах перламутр, и носом шмыгает, так принято со школы, чтобы не остаться в списке полных дур и добрести туда, где золотые горы. Придется ей понять, забив себе птенца, что золотая пыль дороже снега, что профитроли лучше холодца и для обычных прочих многих мега, что дело даже, в общем, не в сапогах, что нужно в бутиках искать одежду. Не только важно то, что на ногах, а важно часто то, что между. Простая девочка мечте своей верна, в шикарных бабах, инстаграма ленты. Она на улице пока стоит одна, но рядом проезжает Бентли. Thank you.
словно картина, загляденье. Изгибы тела будоражат кровь, изящная легка, как ветра дуновенье. Пьянишь от нее без вины и коньяков. Глаза манящие, два синих океана, как отражение ее души, красивы так, так многогранны, и все черты в ней хороши. Ты заменить ее никем не сможешь. Таких на свете больше не сыскать. И если сердце лишь она тревожит, ее ты ни за что не должен упускать. Упустишь — все, считай, пропала. Назад дороги не найти. Она тебя смертельно ждать устала. И каждый раз тушить мосты. Хочу влюбиться мгновенно, сразу услышать, ахнуть, взглянуть, пропасть, как лихорадка, но не проказа, как откровение, судьба, не страсть. Чтоб словно вспышка и нет покоя, чтоб как от солнца кругом светло, чтоб захлестнуло вдруг, как волною, и подхватило, и понесло. Хочу влюбиться, чтоб сердце птицы, чтоб чувство бурей, огнем душа. Зову, взываю, хочу влюбиться. И нет ответа. Лишь звон в ушах. Я вечно нахожусь с тобой. Когда ты спишь, я тоже рядом. Мне бы только слышать голос твой, и больше ничего не надо. Когда бежишь, я как щенок, беззвучно в такт с тобой шагаю. Приходишь в бешеный восторг, дышать от счастья забываю. Я таю в лужах от дождя, я расплываюсь в лунном свете. И мне свобода не нужна, с тобой я словно тихий ветер. Едва заметно для тебя, живу похожими мечтами. И взор к восходу обратя, с тобой тону под облаками. В простой, погожий летний день я черным кружевом. Я просто маленькая тень, что ищет и боится света. Она стойкая, как из олова. Нет, болезнь ее не сразила. И парик на лысую голову надевает, собрав усилия. Времена для нее не лучше, дни тяжелые наступили, руки вялые, непослушные после химиотерапии. Смотрит в зеркало, губы в трещинах покрывает двойной помадой. Ведь желание остаться женщиной заставляет забыть про слабость. Часто так ходит врач не каждому. На дежурстве ловя моменты. Молодой он, и ей все кажется, что не только как пациентке. Он поддерживает ее искренне, обнадеживает старательно. Дескать, здесь у нас по статистике наилучшие показатели. Она смотрит в глаза его синие, вновь мечтает и строит планы. Снова хочется быть ей сильной, привлекательной и желанной. Он уехал всего на неделю. Как вернулся к ней первым делом? Лишь парик на пустой постели сохранил тепло ее тела. Тихим голосом, без печали, он как будто шептал с кровати. Ты прости, что не попрощалась и испортила показатели.
Давайте мы поговорим. Но кто из вас хоть раз любил? Кто чувствовал, что где-то здесь плывут, бегут, ревут и бьют? Давайте спросим у себя, как это вот просто взять, любить тебя? Давайте вспомним мы сейчас, когда ж вы целовали кого-то, как в последний раз? Когда вы обнимали нежно и за руку держа того, кто все вам отдавал теплом? Когда вы шепотом кричали: «Придешь ли ты ко мне, мой зая?» Давайте вспомним, было ли так, что вами овладел тот страх желания, невозврата, привязанности, компромата, тот страх былых бывалых дней, когда ты думал: вот теперь все точно будет без потерь. Давайте вспомним про себя. Когда ж любили вы? Когда, сливаясь в поцелуи, вам так хотелось взлететь пулей? Когда звонок, потом другой, а на душе какой-то вой? Когда вы знали, не придет он или она, а кто-то ждет. Давайте ж вспомним, друзья, любовь нам все-таки нужна. Ты холост, как треплевский выстрел. Я разведена, как питерские мосты. Ты такой же, как и я, быстрый. В 5 утра переходим на «ты». Ты холост, как выстрел Вертера. Я разведена, как мост через Темзу. Я никогда не была верная, никогда не слыла цензором. У всех у нас крестики и кресты. Мне сказать хотелось: постой, я не хочу, чтоб разводили мосты. И каждый выстрел в голову холостой. Цыганским табором пророчили мне долю. Все. От банальной тяги к алкоголю до смерти в Сомали от малярии. Все предсказали, а тебе не говорили. Плясали бородатые ромалы в обнимку с Мишкою в рубахах алых. Морочили куплетами про очи, а о тебе ни в лоб, ни между прочим. Еще о чем-то говорили без утайки, мол, быть мне слесарем, крутить мне гайки и даже быть мне токарем, точить детали, согласен. А тебе-то не сказали? Потом я разобрался тут случайно. У Будулая были виды на тебя. Ну, если ночью пел каток, значит, наступил марток. Если вдруг потек каток, точно наступил марток. Всюду ручейков поток, месяц наступил марток. Ручейки и вдруг каток? Без сомнения, марток. Нос потек, в руках платок. Все течет, когда марток. Розы, платья, стопорток. Мода дам, когда марток. Не идет на ум урок? На дворе весна, марток. Солнце манит за порог, все звенит, пришел марток. Мишка, ежик и сурок просыпаются в марток. И не будь ты слишком строг, коль под снегом спит марток. Будет дождь, и скажет,
крыш капель, и придет ко всем апрель. Знаешь, любимая, я так хочу уберечь нашу семью. Сколько счастливо жили мы в браке. Лодка, в которой плывем, и вдруг треснула. Течь камнем ко дну. Ты и я, не считая собаки. Вспомни, любимая, нас ведь штормило не раз. Сколько сажались на мель мы в семейном каяке. Но выплывали на веслах из множества дрязг. Наш экипаж, ты и я, не считая собаки. Бились о скалы, фарватер пытаясь найти. Крепко стояли при качке, как сможет не всякий. Прямо держали мы путь на экваторный штиль. Нам даже лапой грести помогала собака. Может, нам грустно всю жизнь по течению плыть? Может, мы пресной водой зря наполнили баки? Что ж, поднимай паруса, их косые углы нас поведут по морям. И, конечно, собаку. Наша встреча уже полгода, и казалось, все хорошо, но она любила свободу и того, который ушел. Жил я только лишь на свиданиях, в промежутках грустил без сна. Я угадывал все желания до того, как она сама. А когда она уделяла свое время родным, коту, даже мира мне было мало, чтоб не чувствовать пустоту. Не хватало внимания, взгляда, даже если наедине ощущал кто-то лишний рядом, тот, другой, где-то рядом с ней. Я не знал, как мне с ним бороться, с тем, который был ей любим. Даже плоти нет, только образ. И тогда я решил стать им. Я его изучал по письмам, по обмолвкам ее друзей, по хранимым ею запискам, фотографиям прежних дней. Я копался во всем детально, на порядочность наплевав, на свою индивидуальность, на достоинство, гордый нрав. Его жесты, черты, манеры, темперамент, повадки, стан — я копировал планомерно, по нюансам и по штрихам. Когда стал им, я понял сразу, безошибочно угадал. Я таких поцелуев страстных от нее не знал никогда. Перестала быть безучастной, стала ласкова и нежна. И такому мне стало ясно, что она уже не нужна. Любовь по ГОСТу, свидания, розы, скучные тосты под Мендельсона. Счастье по ГОСТу, от точки до точки. Семья по ГОСТу, дача, собака, немного просто, зато как надо. Работа по ГОСТу, от точки до точки карьерного роста, ростки и росточки. А не по ГОСТу всегда мимо кассы, мимо форпоста, отслойка от массы. А не по ГОСТу трость, бакенбарды, 12 апостолов, не по стандарту. Их бы по ГОСТу был бы десяток, но... Поздней ночью нелюдим, пустота в колонном зале.
Тихий воздух недвижим, полон призрачной печали. Шаг пронзает тишину. Робкий стук девчачьих туфель, словно стрекот по стеклу. Маленьких жемчужных бусин. Стук и снова тишина. Только сердце не смолкает, и черты ее лица в лунном свете утопают. Шаг и снова поворот. Шелест кружевного платья. На губах, как сладкий мед, замерла улыбка счастья. Запись в маленькой руке. Кудри в серебре мерцают, а в наивной голове тихо музыка играет. На душе, как днем, светло. Все кружит перед глазами. Это вальс для одного, созданный двумя сердцами. Кисти рук смывают вверх, и как перья не спадают. Сердце бьется ярче всех, словно танец повторяя. Стихла музыка в ушах, в мыслях миража витая. Девочка без сил в ногах на пол куклы оседает. Беспокойная душа то ли плачет, то ли смеется. Вопрошаю себя, как другое сердце бьется. Зовешь меня Ю при всех. Сначала осечка, потом намеренно, чтобы скрыть это, обрубить насмех. Немного резок, шутлив, уверен, но, и это самое лучшее, что могло быть, слова прозвучали. И я, как ветер, лечу в направлении мыслей слова «жить», а чувствую, не знаю тебя совсем, заметил? Не знаю тебя звучит как минимум странно. Но да, я готова признаться, что так и есть. Несмотря на долгие разговоры в ванной и то, что между нами прилично встреч, ты назвал меня Ю при всех. Кто-нибудь встрепенулся этому звуку? Или это понятно только для тех, кто с разбега падает в твои руки? Сколько здесь оглушительных звуков сразу? Людей, споров, по делу мнений? Или им сейчас до того ли Ю или другая фраза? До моих ли внутренних ощущений? И вот черт бы с ними, но они важны, ощущения эти, устроившие тут западню. Все равно шаги мои будут аккуратны и осторожны, как твое неосторожное звоном Ю. И я за тебя всегда. Ты слышишь? В огонь и в воду, в омут с головой, до самого конца, пока ты дышишь. Я за тебя и сердцем, и душой, наперекор всему, всем правилам, запретам, минуя здравый смысл и общество призыв, забыв обиды прошлые и беды, и всех, и все тебе простив. В тебя я верю непоколебимо. И если даже против целый мир, любовь моя к тебе несокрушима. Она по жизни главный ориентир. И я за тебя всегда. Ты слышишь? Одно прошу. Надежды оправдай. Ты сможешь все. Слова излишни. Но лишь руки моей не отпускай. Эх, рваные брюки, рваная стрижка, издали кажется, что я мальчишка. Старший мой брат не сносил телогрейку, на вот, сеструха, вещицу примерь-ка. Словно по мне та вещица пошита, саблю за пояс вперед, щит корыто. Младшему брату спешу на подмогу, и не боюсь я подраться немного. Но вдруг волосы сложены волнами гладкими, и за быками плыву без оглядки. Я платье, туфли, чулки и помада. Тьфу, это слишком. Верните обратно. Верните мне сладкое теплое лето. Верните рябину, вон ту и вот эту березу, гамак, кукурузу в початках. Верните мне дырки в дурацких перчатках. Верните мне рыбу с крючка соскользнувшую, верните грузила в пруду затонувшую, верните мне удочку ту из
бамбука, которая помнит девчоночью руку? И где этот синий грохочущий зил, который мой дядя в колхозе водил? Ох, если бы, дядя, ты только узнал, куда исчезал Беломор твой канал. Туда же исчезло то яркое детство, заставив меня поприличнее одеться. Пленишь меня своей любовью, как в паутине паука, запутавшись и чуть дыша, застряла лапками душа. Свои ты сети расставляя, меня заманишь, чуть крича, и голосом своим дурманишь, на ушко нежности шепча. Сдаюсь без боя, так покорно, сложив свои два крыла, и гордостью уже не пахнет, она подтлела от огня. Капканы страсти расставляя, ты наблюдаешь не спеша, как нежностью переполняется моя летящая душа. Закрыв свой нрав в железной коробке, ты притаишься, как гепард, приближаясь медленной походкой, чтобы сзади на меня напасть, вставая в стойку перед прыжком, без чувства страха и сожаления, я развернусь к тебе лицом, чтобы увидеть это мгновение. Женщина, вечная пленница страниц, отношений и разных солей. Ты истина, та, что млечностью пенится, собрав как крупу миллиарды огней. Ты сгусток неправил, так нежностью странно, подаренный кем-то яркий цветок. Ты чувства разлитые, слово ты бранное, сжигаешь, как будто горячий песок. Ты ветром укутан, морем рожденная, прекрасная сказка сквозь тысячу лет, зачем-то на землю во тьму принесенная, где жизнь без тебя и не будет, и нет. Ты книга истории, которую сложно, но стоит пытаться слегка приоткрыть. Ты сердце большое, которое может, отдав все себя, бесконечно любить, любить, любить. Я буду жить долго и, конечно, неправильно. Пить, вдыхать дым на каленой седой груди Сталина. Юная девочка, она же старая, целовать меня будет за деньги. Я никогда не устану гнать. Буду намазанным на хлеб, буду размазанным по стенке. При всей простоте моего ума и в тяжелое время простоя пудрить мозги, напускать туман для меня еще дело простое. Но пока я ценю тебя искренне и люблю своим сердцем изношенным, ты остатки волос моей лысины гладь руками, ласкай их, взъерошивай. Весна,
началась для них с февраля, когда два сердца вновь в унисон забились. И пускай за окном еще следы и дворя, у них в душе уже цветы распустились. Она его так долго и верно ждала. Он ее никак позабыть не мог. Наверху решили, была не была. И судьба связала их в назначенный срок. Встретились взгляды, губы и руки. Пульс превысил допустимый предел. Вмиг забылись обиды и дни горькой разлуки. В груди снова силой огонь пламенел. Эта весна началась для них с февраля, когда двое вновь обрели друг друга. И пускай за окном еще следы января, их сердца не остудит уже ни холод, ни вьюга. Позволено просто дышать свежим воздухом, полным свободы, твоим мыслям, душой внимать, словно редкому дару природы. Оттого ли так счастлива я, что в каморке за тоненькой дверцей? Иногда по ночам тишина прерывается шепотом сердца. Не позволено просто смотреть, как ты крылья свои расправляя, снова силишься ярко взлететь, ускользая в незримые дали. Оттого ли так счастлива я, что ловлю в небе легкие грезы и могу лишь себе представлять, как ты видишь такие же звезды. Сколько бы раз ни вращалась земля, ты меня никогда не услышишь. Отчего же так счастлива я? Мне позволено знать, что ты дышишь. Раз, устав от вечного аврала, я вбегаю, я включаю телевизор. Вижу сериал по Первому каналу о моей незавершенной жизни. Все мои падения и взлеты строго там на серии разбиты. Мелочи пропущены, а что-то подано с особым аппетитом. В чем-то боевик, а в чем-то триллер. В молодости больше мелодрама, а вдали все время вижу крылья ангела на фоне панорамы. Он в сюжете плотно был завязан весь сценарий с самого начала. А как дело подошло к развязке, вдруг пропал. И я кричу из зала, сильную была, ты был со мной, а когда ослабла, ты оставил. Битвы позади, но, ангел мой, с возрастом идут бои без правил. Почему же нет тебя сейчас, когда нужен так попутный ветер и невидимый для моих глаз? Ангел мне из-за спины ответил. Берегу теперь тебя вдвойне, хоть держать труднее над обрывом. Приглядись, я на твоей спине, чтобы обуздать твои порывы. Обними меня крепче. Вот за эти тонкие, хрупкие плечи. Обними меня. Слышишь, как мы редко бываем на этой крыше. Обними меня в следующий раз и сейчас. Так, чтоб душа захотела прыгнуть в экстаз, чтоб дыхание мое вдруг замедлилось и улетело куда-то туда на небо так высоко. Мы так редко друг друга любим, обнимаем и верим в чудо. Мы так редко говорим слова, те,
которые хотели сказать всегда. Обними меня крепче, вот за эти нежные, хрупкие плечи. Обними меня, слышишь? Я так хочу остаться на этой крыше. Понимаешь, Аргентина, я люблю того мужчину, что живет в твоей столице. Нарисую я картину, словно он парит, как птица, пролетая над водой. Отдыхая у подруги, я сижу вдоль линии прибоя, лицезрея горизонт в поисках алых парусов. Понимаешь, Аргентина, что люблю я всего мужчину, чернобрового, кореокого, ростом 1.90 м, а, быть может, и выше, широкоплечего актера. Белые дымки из усов, с носом розовым, мохнатым, к нам приходит рыжий кот, мягче самой мягкой ваты. Он приносит тишину, песенку, мурмур-сопелку, про уют и про покой, про малышку в колыбельке. В щеку ласково лизнет, завернет тебя собою, сбережет от всех невзгод, дав мечтаниям сладким волю. Ты меня к субботе приурочь. Я местоимение женского рода. Останусь у тебя на ночь до следующего года. Я сродни божеству, не в космосе, в планетарии. Я в твоей голове поживу, плутая по полушариям. По мосту до мозжечка доберусь без компаса и карты. У такого вот смельчака в голове Маркес де Сартр. Еще в голове на месте встречу Че и По. И мы будем жить все вместе, и нам будет все по. Найду горстку сверкающих слов, вдену их в уши, впрок. Еще мешок сбывшихся снов и не сбывшихся узелок. Все, чего не будет в голове, написано этим летом, я поживу в твоей голове и сама не узнаю об этом. Ночи без светлой, без фонарной, выси безоблачных теней вдруг загорятся миллиарды тьму поглощающих теней, мерцания больших и малых, в какой край неба не взглянуть, светясь, сливаются астралы в один большой молочный путь. И даже в черные пустоты дотянутся своим огнем. Пойдем гулять по небосводу, по Млечному пути. Пойдем! По Медведице, по Кряжу, через созвездие весов и в нарт небесную упряжку прижем скопление гонщик псов. Ты слышишь дудку волопаса, что шум вселенная несет, и девы пение прекрасны под акапеллу звездных нот. Плывем сияющей дорогой, плывем или все-таки летим? На светом сотканной пироге построим Млечного пути.
осязаемые вспышки света. Грудь, плечи, бедро. Следующие полчаса темно. Нужно прогнать все мысли, но как в черно-белом кино, где любят джаз и вино. Руки ищут то самое, то, что было освещено вспышками света. Окурок выброшен. Новая сигарета метнулась красным маяком. Она отдает дым, выпускаемый ртом, на подножке вагона. Курили в пятом или шестом несколько сигарет. Окурки найдут потом. Выяснилась причина. На стыке прожитых лет мужчина и женщина, женщина и мужчина опустошали чинно сосуды друг друга, наполняя их ромом и джином вместо дочерей или сына. На стыке прожитых вместе лет. Вариантов почти нет. Освещение спонтанно. Поезд глотает рельсы раны, режет воздух, качает непредвиденно рьяно, топорщит карманы, будет рано, как бы случайно освещая грудь, плечи, бедро. Попробуй ты заснуть, чтобы проснуться рано. И городу, который любишь. Без людей пыли, суеты, толкотни, ремонты и машин, плевков и зла вернуться. Хотите задирать столбы, углы, витрины магазинов, смотреть, как поднимается кумач над ним, как призрак прошлого, божьего, любимого мужчины? И юбкой расстилать фантазию по небу, среди деревьев отыскать доснувшую до впору вербу. И нравится, и красится, и жмурится, и хмурится, и солнцу подмигнуть, перебегая улицу, и разбросать бумажное, и может оказаться вдруг встретить важно и век не расставаться. У тебя на завязочках рот и в улыбке улитками губы, и ресниц твоих тайный штрих-код шепчут мне по слогам: Гумберт, Гумберт. В этой нежности тихой печаль и печать бесконечной разлуки мне сегодня уже себя жаль, обреченный. Целую вам руки, и пока ты лежишь на плече, спишь, заведомо горько ревную к свету, юности и чистоте, у которых тебя арендую. Будет петь. Давайте поаплодируем на этом. Наша программа поэтическая закончила. Я представляю вам тех людей, которые, несмотря ни на что, на погоду, на субботу, на все остальное, пришли сюда для того, чтобы вам отдать свои стихи. Громкие аплодисменты. Дорогие друзья, сегодня на сцене для вас читали стихи Александр Топицкий, Юлия Санжаревская, Надежда Гаврилюк, Юлия Столярова, Елена Пальванова, Елизавета Друзевич, Полина Миляева. И все-таки мы сделаем так, чтобы ваши руки устали и заболели. Аплодируем громче, потому что на сцену выходит Лидия Щербакова. Ирина Новина. Елена Купцова.
Василиса Кошкина. Меня зовут Дима Рубин, и человек, которому я лично очень благодарен, человек с гитарой, человек музыка, человек ритм, человек сердца, Игорь Горин.